ваша политика ебаная. Жить хочется народу, нахуй, не доводите до революции. Точно, возьмем автоматы и на оборонке хуярим, блядь. Оборонку ебашим на вытянутую руку, блядь. Ваши жопы сохранять. Какая вам разница, где работают? На земле Бурмашина. За 15, за 5, за 7 тысяч, нахуй. В морозе, в холоде. А ты в кабинете сидишь, хуем по столу стучишь и зарплату дать не можешь народу. Ну а как больше говорить-то? Уже как нельзя. Так не доводите до этого, я сидела дома, никого не трогала. Пришли платить, с чего? Пизда, деньги не печатают, станок печатный мне не дали. Я правду, это не ругань, это правда в глаза. Это правда, вы сыта голодного не поймет. Вам не хватает на новую машину, а мне не хватает сыну трусы купить, блядь. Разница охуенная. Это эмоции, это не ругань, это эмоции. Это правда в глаза. Нормальная, настоящая. Я его еще не подстрелила в тихушку, блядь. И не собираюсь этого. А правду в глаза сказала. Ой, не надо. А это что то вы состояние, думаете? До которого довели. Ну, а как я правду говорю? Не доводите до греха. Вот Богу молите, за заху, за пизду держите, чтобы не отвалил. Не надо, правду не в глаза стыдно слушать. Я не хожу. Не, ну а как ты не заматеришься-то? А? Ну так, а как он маленький, грудной. Нет, что если 4 года, а все, мы 3 года сказал. Три года, 4 года. 3 года, каждый божий инвалиды, вот как ребенка мыть, инвалида? Ты-то мытый? Да, умытый, наелся, мясо жевал. А я кашу нахуй. А я работаю. А ты в кабинете сидишь. Где твоя работа? Где у меня горячая вода? Где горячая вода? Сидишь на место, чужой занимаешь. Нет, уже 2,5 чужое занимаете место. Не свое. Деньгами купили, блядь, и все. А понимать в этой политике вы ничего не понимаете. А чем заниматься? Чем где работа твоя? Вы скажите, вот я не вижу твоей исполненной работы. Полгорода тоже так же за горячую воду не платят. Это 100%. Почему там не отключают тогда? Почему у нас только отключили? Почему у нас только отключили воду? Это я написала лично. Вот только подписи подписать, вот только бумажки. Бюрократы, блядь. В советское время такой бюрократии и дебилизма не было. А они себе взяли на новые машины. Коммунисты, блядь, бывшие. Фашистские подстилки, блядь. Ты там руками не маши, а то оторву.